Короче, мне мамон написал, прикиньте, в ТГ. И у меня сейчас стрим идет в ТГ, тоже заходим. Вот, я лайк с подпиской оформил там. Вот, я уже написал. Все. Ну вот, такой вот ролик. Мамон мне написал. Скоро эдит с ним будет, что он типа написал мне. Типа такое. Сниму. Как вам идея будет? Напишите потом, как вам идея. С таким вот все. Ну что, какой ролик? Напишите коммент, подписку оформите и лайк. Обязательно. Всем пока.